Всім доброго ранку, друзі. Сьогодні 12 серпня. З чим ми вас і вітаємо у студії у прямому ефірі на вашому улюбленому Дніпропетровському державному для вас працює Льошка Авдієвська Таня Загора, друзі. Всім доброго ранку. Прокидайтесь разом з нами. Вже друзі, майже літо закінчилось, залишилось буквально там 17 днів. І дійсно, всі, хто ще не встиг відпочити, хто не встиг засмагнути, поїхати на море чи поїхати там до своїх друзів в гори, Друзі, 17 днів залишилось. У вас ще є дійсно час це зробити. Так, друзі, ну а ми продовжуємо далі. Ми кажемо всім доброго ранку. Тож, хто щойно до нас приєднався? Ви зробили дуже правильно, тому що сьогодні у нас попереду багато цікавої інформації, багато талановитих, цікавих гостей саме Дніпро Тож дочекайтеся, буде дуже гаряче впродовж цього ефіру. Ну а зараз ми хочемо вас підбадьорити ще більше і поставимо вам зараз кліп. Тож музика прямо зараз слухаємо. Франковий коктейль на Дніпропетровському державному друзі продовжується. Якщо ви не знали, то нещодавно американські вчені довели що дійсно 30 хвилин сміху на день продовжує людське життя на 5 років, чи навіть на декілька десятиліть. Акну хочеться сказати, що наша улюблена ранкова зарядка, яку кожного ранку ми вам просто рекомендуємо робити, вона подібна до сміху. Тому що якщо ти приділиш її десь приблизно 5 чи 10 хвилин зранку, ти будеш почуватися бадьоро, весело та енергійно впродовж цілого робочого тижня. Тож, друзі, прямо зараз приєднатися до нас, до нашого улюбленого тренера Надії Стахурської, тому що рубрика зарядка прямо зараз на ваших екранах. Рухаємося разом. Із Дніпропетровським державним. Друзі, всім ще раз доброго ранку. Якщо поміж з вас залишилися ті, хто ще не встиг приєднатися до нашої ранкової зарядки та розім'яти свої суглоби, прямо зараз у вас буде ще нагода і з нами потанцювати. Тому що сьогодні наші перші ранкові гості у студії це танцівники Дніпропетровщини. Хто ж це буде, дочекайтеся за мить ми дізнаємося. Друзі, сьогодні до нашої студії до ранкового коктейлю завітали дніпропетровські танцівники. Це дует Святослава Шерстюка та Тамари Максименко. Доброго вам ранку! Всім привіт. Да, ви вже не перший раз в нашій студії, не Вас перший всегда. раз ми будемо вам задавати запитання. Все ж таки, чи змінився ваш секрет бадьорого ранку? А, ну конечно, мы теперь заряжаемся энергичной музыкой по утрам, ага. встаем, просыпаемся и говорим такие себе: привет, давай вставать, просыпайся, просыпайся, Тома, давай. Да, меня всегда будет, на самом деле, ему, по-моему, проще быть бодрым, потому что я обычно на репетиции с прихожу никакая. И Так по характеру Тесла, там. Да, да, да. Не, ну как, если надо, я, конечно, могу. Но обычно мы всегда вдвоем ходим залу по репетиционному ну, очень, такие. Ну, тяжело вот. просыпаться рано утром, так что. Рано на да. Танцуем, а, конечно, да, делала. потому Охотнее что вас пить, здесь да, утром. Да, угу. где-то вот так, потому что всегда вечером, в принципе, у нас очень Работа. много работы, у -у -у. А особенно у -у -у. в принципе и ночью тоже. У -у -у. Ночью мы работаем, и всегда мы работаем, и поэтому единственное время свободное это мы собираемся утром. У -у -у. Вот. Так, нещодавно ви були в Києві. Саме чим прибавила була у вас столиця і що там був за захід, такий, який зібрав всіх працівників України? У нас було міроприяття 31 з марта. которая мы организовали со Святом, в общем, пришла как бы идея к нам. И так случилось, что совершенно случайно в последний момент э, к нам наведались киевские гости, Кристина Шишкарева, Людмила Мова. Они увидели наш дуэт э, ⁇ Керамика ⁇ и пригласили нас на фестиваль. Да, сказали, Причем фестиваль на конкурсной основе. Приезжайте к нам, мы хотим вас увидеть у нас. Это все гости. Э, Да, да, да. Да, все да. украинские. Да. Мы То вообще есть... часто катаемся в Киев, берем там мастер-классы, потому что там очень много информации. И мы, в принципе, туда очень часто катаемся. вот Но в данном случае нас пригласили именно как гостей. И в принципе после этого приглашения мы решили еще и поучаствовать, и принять участие в этом фестивале. вот как вы? И результат. Мы решили принять участие на конкурсной основе. Mm -hmm. Хотя, вообще-то, да, нас пригласили, как Свят сказал, с постановкой показать. Mm -hmm. То есть как гостей. Mm -hmm. Ну, так как мастер-класс ну, как представление, uh -huh. да. вот. И Перформанс. в итоге мы выиграли еще и первое место wow. совершенно oh, случайно. Нам выдали гран-при выдала Кристина обучение в Киеве, там по моему двух месяц месяц, Вот вообще как бы мы на самом деле не рассчитывали. Мы поехали с новой постановкой трип, которая там длится там три минуты, по-моему. На то время мы, она была такой в начальной стадии, вообще. Вот и для нас это было очень большое такое удивление, вот и потрясение вот И плюс я еще и выиграл там э, соло. Ага. Вот. Да, Свет везде. Свет везде. Это один из ваших выступлений. Что это за выступ и что это за постановка? Это постановка керамика, керамика". которую ага. мы да. показали там. Ага. И за ней вы отремали. Нет, это то, с чем мы приехали как гости. <свят> а постановка Трип, она... Да, это керамика, она длится 18 минут. это Uh, міні спектакль да, Мини да, міні спектакль Mm -hmm. Дуэтный. Дуэтный, спектакль который, э, uh, ну, как бы... А все ж таки, кожного разу, знаєте, є, є такі театри, що там кожного <говорить> разу приїжджають, там, і Каждая постановка у них импровизация, тобто она может закончиться по-разному. Если взять вашу постановку «Керамика», чи там такой же импровизации, что все-таки все настолько отшлифовано? Там есть там... моменты сольники да. наши, мы оставили только сольники, mm -hmm. где мы импровизируем, но в принципе это выставленная работа. Мы не оставляли места для контактной импровизации mm -hmm. или для каких-то структур, мы ее выстраивали как театр танцы, как постановка, как балет, да? Да. только не используя балет. Mm -hmm. У нас есть просто там и постановочный части, которые мы проставили, но в принципе движения как бы ну мы постоянно делаем разные. Вот, то есть как идет импровизация. Ну, но просто импровизация мало, идет, очень. да. Импровизация идет на основе чего? То, а то есть, мы выбираем какую-то определенную тему и на основе этой темы мы начинаем импровизировать уже. Ну вот. А, а так скажи, да. Скажите, пожалуйста, что это за стиль для всех тех, кто еще раз да. Э, ну на самом танцует, деле ты? я танцую в стиле контемпорари всю жизнь, я из, выходец из балетной школы, uh -huh. и у меня классическое и модерн образование, а Свят вообще хип-хоп танцует, да. поэтому когда мы соединились, у нас стало происходить вообще что-то кардинально новое, uh -huh. и когда мы поехали в Киев, почему мы выиграли, как Кристина нам потом сказала, потому что мы удивительным образом соединили эти два стиля, uh -huh. соединили по энергетике хип-хоп с контемпорари по подаче и по атмосфере. Сполучить то есть контемпорали в стиле хип-хоп. Ну, а вот как... Вот такое единственное, то есть на себя тягнет одеяло там. Все же такие больше контемпорали, чем, на паке, больше хип-хопу. бывало такое. Да, было, но я считаю, в принципе, что мы прекрасно дополняем друг друга, потому что мы приходим к какой-то определенной точке зрения, вот, что-то дополняет она, что-то я, и у нас как бы идет единый поток мыслей и творчества, и как бы вырисовываются интересные картины постоянно. Вот. А так мы, в принципе, мы работаем вместе. Но вот. идею керамики, как бы само зарождение, принес Свят. А в процессе уже, как бы, работы, то есть, он э, пришел и говорит, что вот у него родилась идея самих отношений. То есть, ну, мы сразу понимали, что мы хотим делать дуэт об отношениях парень и девушка, потому что трип совсем на другую тему работа, вот. Там, как бы, мы больше бесполые существа, но об этом позже, да. Вот, и, как бы, саму проблему керамики, она, на самом деле, очень социальная. То есть она рассматривает проблемы в, в обществе, во взаимоотношениях. Поэтому, наверное, она так сильно срезонировала со зрителем, потому что очень много отзывов, да. очень много сейчас приглашений поехать в Беларусь с ней и дальше, дальше, дальше. Будет? Ну, вообще-то хотелось бы, и мы пока не загадываем, ли это такое время затишья. Ну, так. Мы думаем, да. угу. куда, как и что. Мы вот. сейчас в творческом поиске и вдохновении. И пытаемся найти что-то новое вот в себе и плюс в дальнейшем как-то, ну, развить это все во что-то новое тоже. Mm -hmm. Как убрать темы? Наступная тема самая, э, такой, по как трип, вы там э, бесполое существо, как Дамара рассказала yeah. <laughs> Мы вообще-то взяли тоже социальную тему, вот у нас свят, We, опять yeah, же. Yeah. У нас такая ситуация, что yeah. идею саму, как бы, сам корень приходится с этой корнем свят. То есть он приходит, Человек, как... Про нас, это да! Мне очень нравится работать с социальными темами, то, что беспокоит, в принципе, многих людей. Вот, то есть, как бы, в постановке керамика мы работаем над отношениями парня и девушки. Причем очень деспотичными отношениями, когда все доходит до просто уже вот края. Кто-то доминирует, а кто-то, наоборот, как бы пропускает что-то через себя, как бы, вот, то есть, ну, и постоянно вот идет игра вот с этими вот отношениями, и в принципе работа трип это тоже она затрагивает очень такую социальную тему, это проблема наркомании, mm -hmm. вот в Украине, то есть, ну, ну очень как не бы только шут. в Украине на самом ну, да, везде, деле в принципе, но мы есть да, начинаем с того что мы выходим на сцену у нас стакан с водой и мы действительно пьем таблетку мы берем там какие-то витамины каждый раз когда мы выступаем то есть мы ничего не придумываем мы не имитируем у нас тут мы действительно пьем и с нами что-то начинает происходить вот и мы трип уже потом доразвили. на естественно как бы на таблетках это все не заканчивается да то есть уже там зачастую это происходит и это все превращается во что-то очень более сложное, и на основе этого рождаются проблемы, mm -hmm. вот там либо это проблемы отношений, либо проблемы в плане там. Но мы не рассматриваем да. там как типа мы mm -hmm. парень и девушка, mm -hmm. мы рассматриваем как мы два тусовщика, которым очень весело, то есть мы как бы да такие э, тусеры. И в итоге, когда мы доделали уже работу на Днепропетровский фестиваль в оперы и балета, мы доделали третью часть, где я останавливаюсь в своих исканиях, а Свят продолжает и он умирает. Ага, да. То, то все есть все заканчивается ну, так... плачевно. Да. да. Но он это там уже это... конкретно э, употребляет все, то есть это угу. То видение. есть мы показали то, что один человек как бы он останавливается в, свое, в поиске своего там счастья, допустим, да, в поиске там, эйфории, а другой человек, наоборот, его затягивает и, и его продолжают дальше как бы колбасить. Вот. И как бы, он уже не может остановиться, mm -hmm. потому что это переросло именно уже в зависимость. Сейчас я от э, наших музыкантов так снимают клипы. У меня сейчас такая идея, она родилась, что вы желаете снять действительно, какой-то Самый клип, так, клип на какой-то из ваших постановок. Как вот есть там у Гришковца, там, как я сел собаку и другие спектакли. Так, действительно взять на камеру, вин, это видео можно дивиться. Чего хочется снять, чтобы дисно там керамика, ну, там, ну, чуть вот, трип? Вот, кстати, трип сейчас идет. Угу. Это на тотеме, вот это короткая версия. Да. На тотеме мы показали трип до того момента, как мы... У нас момент вот страха, страха, когда же человек под какими-то действиями каких-то веществ испытывает страх. У нас, конечно, есть идея, у нас свят мастер снимать видео, он постоянно все агитирует ну, как бы э, хотелось бы действительно заснять, но мы сейчас в поиске в поиске того, кто нам режиссера. это все снимет. Во-первых, да. не, не режиссера, а именно, да, вот, э, именно оператор. оператор, да. Очень mm -hmm. важно, потому что хочется снять качественный продукт, который ну, понравится, и хотя как бы трейлеры, по картинке. Да? Вот, да. вот, Мини-мини фильм mm -hmm. такой о mm -hmm. чем-то там, да, допустим. То есть хотелось бы взять какую-то историю. В принципе, мы э, сами все придумываем и там срежиссировать для, для нас. Це не проблема. Тобто, от іменно хочеться іменно пірамискуватися. Це картинка просто була, дійсно, да. да. така смачна. Что фамагіти вкусне? Крута ваша презентація, да. да. показати, щоб <шут> да, було, зразу да, все конечно. зрозуміло. Скажіть, будь ласка, яка наступна тема? Яка наступна соціальна тематика чи просто тема, на яку плануєте <шут> поставити <шут> поставити танк? <танець> <Nous Да, шут> <шут> только сегодня сказал, что я сейчас <laughs> продумал. Ну <laughs> да, но на самом деле это, это должно еще прийти откуда-то сверху, там с космоса, какой-то там антенка я должен это все словить, но в принципе хотелось бы, наверное, что-то сделать на политическую тему, mm -hmm. вот, потому Хотя что Хотя я боюсь, что потом страшно жить будет. Да. <laughs> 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 вот, че на паке, как ФИДЭ, че на в паке будет, а дорога открыта Это, Это точно, да, ну будем в поиске, и найдем что-то Кто ищет, тот найдет в любом случае. Так, а кроме самой этого дуэта, который зараз выстроил, чи є у кожно свой отдельный коллектив? Ну как коллектив? У нас есть группы, Школа, угу. с которыми мы работаем. Свят с хип-хопом, я с контемпорари, с контактной импровизацией. Но да, да, да. Э -э -э но как бы вот такой коллектив, с ко профессиональный, mm -hmm. да, типа как театр танца. В принципе, мы со Святом, там у нас есть еще несколько свободных танцоров, с которыми мы созваниваемся, если нам нужно, mm -hmm. да. А И мы регион, делаем какие-то перформансы. Например? Ну вот для на фестивале да, на какие-то, да. То есть так мы. Пока не называем, Но это в мы планах. мы Да, в планах, да. в проектах. Я думаю, что оно просто должно прийти само. Угу. Вот. А если ну, как бы заставлять там, приходить это все, то, ну, не знаю, ну, вряд ли. Ну. Так, Тамар, я дякую, что завитал. Единственное, дуже было приятно поспокуваться. Дуже завжди раді вас бачити. А, від вас хочеться почути на останок побажання эти слова добра всім зрителям, хто зараз нас дивиться, і всім а тим шанувальникам танцю, і всім Дніпропетровським жителям. Ну, не останавливайтесь развивайтесь. В общем, и, в принципе, всего хорошего всем. Приходите танцевать. <свят> да, приходите танцевать. <свят> На самом деле, да, танец, он заряжает. Так що всього самого самого і ми Спасибо вам я хочу ще раз вам нагадати, хто щойно увімкнув телевізор, Що у нас в гостях сьогодні в ранковому коктейлі були дніпропетровські танцівники? Це Святослав Шерстюк та Тамара Максименко. Так, ну а ранковий коктейль на Дніпропетровському державному триває. І ми продовжуємо далі прямо зараз. Наша класична улюблена рубрика про кохання, про яку пару ми розкажемо сьогодні. За мить ви дізнаєтеся, дочекайтеся.